добрый день. Ой, меня зовут Андрей Петрович. И я решил принять участие в международном флешмобе Ice Bucket. Мне бросила вызов Мария Потеркевич. Я принимаю этот вызов. Эта акция предназначена для популяризации болезни, точнее информации о болезни. АЛС, я ничего не знаю про эту болезнь. Я решил принять этот вызов и в свою очередь передать его э, таким людям, уважаемым, серьезным людям из города Черкас, как Игорь Билан, Александр Жеребила и Вячеслав Лапушанский. Так что у них есть ровно 24 часа, чтобы принять либо отклонить этот вызов и сделать свои пожертвования. Итого, сейчас я попробую вылететь это ведро по честному, я не знаю, чем это все закончится, Tôi чуть надломано, но сейчас такие час сложный. Все. Все вызов принят. Еще одна очень важная вещь. Я не буду перечислять деньги, скорее всего, на счет. Организации по борьбе с болезнью ЛС. Я думаю, я перечислю эти деньги в поддержку украинской армии, потому слава Украине!